Времена года в немецком языке. Зима. Der Winter. Весна. Der Frühling. Лето. Der Sommer. Осень. Der Herbst. И сразу повторим. Der Winter, der Frühling, der Sommer, der Herbst. Чтобы ответить на вопрос «когда», то есть зимой, весной, летом, осенью, нам нужно вначале поставить «im». Зимой «im Winter», весной im Frühling, летом im Sommer, осенью im Herbst. И приведу несколько примеров. Im Winter laufe ich Schlittschuhe. Зимой я катаюсь на коньках. Im Frühling arbeite ich viel im Garten. Весной я много работаю в саду. Im Sommer erholen wir uns im Landhaus. Летом мы отдыхаем на даче. Im Herbst regnet es oft. Осенью часто идет дождь. На этом сегодня все. Если видео вам понравилось, то будет здорово, если вы поставите лайк и поделитесь этим видео со своими друзьями.